Но да, они жите. торгуют же валютой, да? Конечно, вот меня, да. конечно. Они торгуют. Прямо возле банка придете ко мне, уважаемые журналисты. 381 ролет, ролет. Я вам покажу, где целыми сумками, пачками вьетнамцы достают прямо с банки валюту и в наглую присутствие милиции напротив окна администрации спекулируют напротив окон банка Пивденного. Валютой. Вот наше государство... По лицензии или как? По а да лицензии или какой? По какой лицензии Какая лицензия? Да, да, что да, вы да. говорите, люди добрые? Да, То есть... Э... Спекулирует иностранной валютой в присутствии администрации, милиции, охраны рынка, банка пивденного. Это все ставят. У меня есть видеоматериалы. Я вам тоже скину всем э, журналистам. А, извините, а скажите еще раз, как фамилия Ты этого милиционера, Украины? который да? Плюс Плющ, Показания начальник паказа. милиции Плющ. Украины. Когда Иди мы туда. звоним, он Чего трубку вытекает? никогда не берет. Ну, то он, ну, на, на совещании, то он непонятно где. -то где. Да, да, да. Все вот, все Вот, укра... царь, вот, если, если Плющ убежал от народа, то о чем мы можем Письмо, 53 китайца были депортированы. Значит, нету всех делегатов. Да, Чего это... вы убегаете? Не бойтесь народа. Пообщайтесь с народом. Или вам неприятно с быдлом общаться? Алло. наша. А что вы, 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 вы возле меня не, не закрывайте меня. Да сказали, что это. Вот то есть вьетнамцы нормально, когда они торгуют валютой на седьмом километре? Они вообще да, живут здесь, у них есть да, разрешение? Да, да, у них да, есть да. паспорта, да? Они Ты такие же справа? граждане да. Украины, как и вы. А, то есть они граждане отдыхал... Украины. Они граждане Украины.